Есть представители ЖКХ? Да. Значит, давайте мы с вас начнем. У вас есть вообще сегодня доклад? Нет. Ну тогда на память или на... Сейчас. Запишите, пожалуйста. Улица Бориса Голована, 13. Уже работаем. Индепенденции 39. Да. Номер телефона Бориса Голована 068. Как в 3 часа ночи, объясните мне, течет у людей крыша? А? В 21 веке. В 3 часа ночи. У них идет, как будто они находятся на улице. Это нормальное явление? А почему вы до этого туда не пришли? На 35-м доме? Нет, это я сейчас говорю Бориса Голована, 13. Мы в прошлом году половина бывшего общежития. Мы его перекрыли. Сделали дополнительные ливневки. И мы ждали погоду делать другую половину. Там получается кровля идет большим парапетом. С 2 частей кровли. Половина сделана, она работает идеально. Вы понимаете, что я понимаю, что она работает идеально, половина, а другая половина не идеальна. А то, что люди спали на лестничном марше, это нормально? Ненормально. Так надо было, чтобы вы рядом с ними спали. Записали адрес? Да. После совещания сами лично туда и туда мне звоните. Индепенденция 39, что там? Перекрыли нижним слоем, сейчас утром перекрываем вторым слоем. Парапет поменяли. Вы успеете, потому что в 12 часов дождь. Сейчас ребята на крыше уже. Вот сейчас на крыше. Да. Хорошо.